Дорогие друзья, сегодняшнее видео будет посвящено самой простейшей сборке альтернативного источника питания. Притом я постараюсь самым простым языком рассказать для тех людей, которые никогда не сталкивались с таким и хотят немного сэкономить, чтобы самостоятельно собрать что-то похожее, вот как вы сейчас видите на экране. То есть в двух словах, самый простой способ — это наличие аккумулятора, зарядное устройство для аккумулятора, DC-автомат, инвертор и ввод резервного питания или автоматический ввод резервного питания, переключатель, автоматический переключатель. Но это так вкратце, а сейчас я хочу немножко подробнее рассказать, потому что очень много людей думают, что если они купили инвертор и есть какой-то старый аккумулятор от машины, то в принципе можно все запитать и все будет работать. На самом деле, к сожалению, это не так. Поэтому я хочу сейчас рассказать и акцентировать на некоторых деталях особое внимание. Поэтому видео будет относительно долгим. Те, кто в этом разбирается или кому это не надо, можете не смотреть. А кому это интересно и кто хочет своими руками собрать и удешевить данную сборку, я сейчас постараюсь рассказать все нюансы. Итак, начнем. Для начала нужно сделать выбор в плане аккумулятора. Ну, это, скажем так, правильный путь. Почему? Потому что от аккумулятора сейчас будет зависеть очень многое. Я расскажу почему. К примеру, какие аккумуляторы можно использовать. Итого, можно подключить свинцово-кислотный аккумулятор. У таких АКБ, в зависимости от производителя, примерно 300-400 циклов. Это обычный свинцово-кислотный аккумулятор, вот, автомобильный. Он самый дешевый, но у него самое меньшее циклов заряда. Опять-таки, данные цифры приведены примерно. Они зависят от того, какой аккумулятор и кто производитель. То есть от производителя еще зависит. Также можно использовать AGM аккумуляторы. Технология AGM рассказывать не буду, это есть в интернете. У таких аккумуляторов примерно 500-700 циклов. Следующие идут два самых, скажем так, более лучших аккумуляторов, типа аккумуляторов, которые лучше всего применять в таком альтернативном источнике питания. Это идет уже гелевый аккумулятор, у него примерно 800-1000 циклов. Ну и лучше всего, конечно, самый пик, самый лучший, так сказать, король аккумулятора — это литий-железофосфатные аккумуляторы. У этих аккумуляторов, как заявляют производители, от 3 до 6 тысяч циклов. То есть существенно больше. Да, эти аккумуляторы литий-железофосфатные стоят существенно дороже. Ну, особенно если сравнивать с обычным свинцово-кислотным. Но преимущество этих аккумуляторов в том, что они считаются и являются самые безопасные. Это первый момент. Второй момент, они гораздо легче. Третий момент, они могут заряжаться гораздо большим током, в отличие от предыдущих аккумуляторов. То есть за короткое время большим током можно зарядить аккумулятор. Но опять-таки, очень много на эту тему есть разных мнений. Кто-то рассказывает про ток 1С. 1С это значит, если аккумулятор 100 ампер, то можно 100 амперами заряжать аккумулятор. Но в большинстве случаев рекомендуется для щадящего режима аккумулятора, для того, чтобы он действительно отработал заявленные 3-6 тысяч циклов, желательно заряжать 0,25С. То есть, если аккумулятор 100 ампер-часов, приемлемый ток заряда будет составлять 25 ампер. Можно и меньше. В моем случае, к примеру, стоит зарядка 20-амперная. Дальше. С аккумулятором мы немножко разобрались. То есть тут уже принимать решение, у кого какая есть возможность в плане приобретения аккумулятора. Следующий момент немаловажный.
емкость аккумулятора. Мы не будем говорить о том, что есть аккумуляторы на 12 вольт, на 24, 48. Можно делать разные сборки с этих аккумуляторов. Мы сейчас поговорим о самой простейшей, как я сказал, 12-вольтовом аккумуляторе. Теперь поговорим про емкость. Какая стоит задача у потребителя? Что вы хотите подключить к этому аккумулятору? Если кто-то скажет, я хочу подключить котел или холодильник, то в принципе на относительно небольшой промежуток времени достаточно будет и 100 амперного аккумулятора. Если вы скажете, что я хочу еще помимо котла, холодильника, я хочу телевизор, я хочу освещение, я хочу еще что-то, ну, естественно, нужно будет рассматривать уже большую емкость. Либо ставить аккумулятор в параллель, еще один такой же. То есть, чтобы было 2 100 амперных аккумулятора, итого будет 200 ампер при вольтаже 12 вольт. Объясню, почему нужно это сделать, рассчитать вашу нагрузку. Потому что если вы поставите какой-то старый аккумулятор, который раньше стоял на автомобиле, там 65 ампер, к примеру, там, или 70, и при этом вы купите инвертор, при приобретении инвертора вы скажете, продайте мне инвертор на, вот допустим, как в моем случае, 2500 ватт, это номинальная мощность инвертора, и я буду сейчас питать тут весь дом, всю квартиру, и у меня будет все работать, то, к сожалению, такого не будет. Не будет это работать. Объясню почему. Аккумулятор 100 амперный, возьмем частный случай 100 амперный. Если мы эти 100 ампер час умножим на номинальное напряжение 12 вольт, то мы получим 1200 ватт час. То есть это то, что сможет выдать данный аккумулятор. 1200 ватт час. Не забываем еще о том, что инвертор, особенно если это инвертор, чтобы питал ваш холодильник и котел, он должен быть с чистой синусоидой, об этом мы чуть позже поговорим. У него, такого инвертора, больше затраты на холостой ход, то есть он больше потребляет энергии на работу впустую. То есть, допустим, вот в данном инверторе в моем, 60 ватт это холостой ход этого инвертора. Поэтому по-любому, вот он, если будет стоять и к нему ничего не подключено, но он будет уже потреблять 60 ватт. Это принцип работы инверторов, которые с чистой синусоидой. Дальше продолжаем. Мы имеем 1200 ватт час. Плюс отсюда мы убираем какую-то часть работы аккумулятора. И отсюда мы убираем затраты самого инвертора. Итого мы, к примеру, это мы сейчас просто примеры приводим. У вас получается уже не 1200 ватт час аккумулятор выдаст, а, к примеру, допустим, 1100. Это так, по максимуму. И теперь вот вы рассуждать можете, что вам подключить на эту 1100 ватт. Либо вы подключите 200 ватт, но сможете пользоваться 5 часов. Ну, то есть что-то питать на продолжении 5 часов. Но 200 ватт. Можете подключить 100 ватт, что-то 100 ваттное, на протяжении 10 часов что-то запитать. Либо, если, к примеру, допустим, вы подключаете котел, холодильник, там, может быть, еще там телевизор какой-то, и у вас уже получается в сумме там 300 или 300 с лишним ватт, то, соответственно, ваш аккумулятор сможет запитать это все в пределах 3 часов. Примерно так. То есть, чтобы вы понимали, что ключевое является даже не инвертор, а аккумулятор. Это тот источник питания, который сможет вам что-то выдать, какую-то энергию. Поэтому прежде чем что-то покупать или использовать то, что у вас есть, планируйте, что вы хотите запитать. И опять-таки напоминаю, что бэушный аккумулятор автомобильный, который там 70 ампер час, на самом деле у него уже не 70. Емкость аккумулятора, он уже бэушный, у него она гораздо меньше, эта емкость аккумулятора. Поэтому не забывайте и это в том числе. Теперь, что касаемо инвертора. К примеру, мы не будем брать сейчас запитку всей квартиры, всего дома или там какие-то энергоемкие приборы подключать. Мы сейчас возьмем самый бюджетное подключение. Это котел, холодильник.
Ну и несколько лампочек LED, лампочек, которые у вас на вашей квартире или в вашем доме. То есть мы получим холодильник. Обычный двухкамерный холодильник, ну обычный, Samsung, возьмем на примере Samsung, двухкамерного большого холодильника. У него есть 3 режима работы. Первый режим, когда он ничего не потребляет. Второй режим, в данном случае, в моем случае, он потребляет 110-120 ватт. Это когда работает компрессор. И когда работает TEN нагрева, он потребляет где-то порядка 220-230 ватт. При этом такие устройства, как холодильник, насосная станция, кондиционер, то, что имеет компрессор, я имею в виду, у них есть такое понятие, как пусковой ток. То есть, если холодильник при работе компрессора потребляет 120 ватт, то пусковой ток в 10 раз больше. Это может быть больше киловатта, а то даже 1,2, 1,3 киловатта. Может быть, да, это мгновенное потребление. Там миллисекунды какие-то. Но практика показывает то, что если ваш инвертор меньшей мощностью, то есть, допустим, вы купили инвертор, который 800 ватт всего лишь номинальный, и то это, если честные 800 ватт номинал, то не факт, что холодильник запустится. А тем более, если, к примеру, в этот момент у вас работает котел, или вы включили там пару лампочек, то, естественно, холодильник может не запуститься. Поэтому при выборе инвертора я рекомендую выбирать с запасом по мощности. Притом обязательно рассматривайте не самый дешевый вариант, потому что внутри так себе начинка. Рассматривайте хотя бы средний и, ну, скажем так, стремитесь к более лучшему, ну, хотя бы средний вариант. То есть, к примеру, 1 киловаттный с номинальной мощностью киловаттный инвертор никак не будет весить грамм 500-400, где-то 600 грамм. Он будет весить киловаттный инвертор с чистой синусоидой, с номинальной мощностью 1 киловатт. Он будет весить больше, ну, почти 1,5 килограмма. Это нормальный, хороший инвертор. Это так, из практики могу сказать. Дальше, по мощности рекомендую выбирать, чтобы было хотя бы 1,5 киловатта номинальной мощности. То есть на китайских инверторах в большинстве случаев пишут на самом инверторе пиковую мощность. То есть, к примеру, написано 3000 ватт. На самом деле это 1,5 номинальные, 1,5. 3 это пик. Вот. В данном случае в моем инверторе написано 2500 ватт. Это написано номинальная мощность. Пиковая 5000. Поэтому на это, пожалуйста, обращайте внимание при приобретении инвертора. Если вам будут говорить, что модифицированная синусоида в инверторе, это и котлы запускаются, и в большинстве случаев что-то работает, вы можете на свой страх и риск, конечно, это купить. Оно стоит дешевле гораздо. И может быть оно у вас будет работать, но поверьте, рано или поздно будет какая-то бяка у вас в этом плане. Может что-то произойти нехорошее. Поэтому не рискуйте, не переплачивайте в итоге 2 раза, а то даже еще с учетом того, что если сгорит компрессор в холодильнике, вы потратите гораздо больше денег. Поэтому лучше в этом плане не экономьте. Купите, ну скажем так, не самый дорогой, но хотя бы более нормальный. Почитайте отзывы, что люди пишут, что люди покупают, и тогда делайте свой выбор. Но опять-таки акцентирую, лучше брать там хотя бы 1200-1500 номинальной мощности. Вот. В сильно большой мощности тоже нет смысла брать, потому что будет просто инвертор работать в холостую, и у него будет очень большой холостой ток. Так что это то, что касаемо инвертора. Так, в 2 словах. То есть у нас уже есть аккумулятор, есть инвертор. Теперь нам надо зарядить аккумулятор. Если у нас свинцово-кислотный аккумулятор, то есть какой-то там легкое БУ, или там купленный обычный свинцово-кислотный аккумулятор, то естественно такие аккумуляторы заряжаются током не более чем 0,1 С. То есть, если аккумулятор свинцово-кислотный 75 ампер-час, значит его заряжать можно не более чем 7,5 ампер.
Если что-то больше, это нежелательно. Есть зарядки, хорошие зарядки, интеллектуальные зарядки, которые при подключении, они сами меряют внутреннее сопротивление, сами подбирают ток заряда и примерно такой же ток, плюс-минус там в пол ампера, может быть где-то до 1 ампера, они устанавливают ток заряда. Поэтому, если вы купили 130 аккумулятор, естественно, вы можете заряжать зарядкой током в 10-13 ампер. То есть, опять-таки, вы подбираете зарядное устройство. Желательно, опять-таки, тоже хорошее, не дешевое, не впритык. То есть, если у вас 130 аккумулятор, лучше не покупайте зарядное устройство в 5 ампер. Оно будет заряжать этот аккумулятор, но оно будет очень долго это делать. Оно будет перегреваться, и в итоге рано или поздно оно придет в негодность. Поэтому всегда обращайте внимание на более качественное зарядное устройство и, соответственно, чтобы оно было с запасом мощности. Это зарядное устройство. В моем случае, опять теперь перейдем к моему случаю, у меня железофосфатный аккумулятор, который можно заряжать в щадящем режиме током 0,25C. То есть, если аккумулятор 100 ампер, я его могу заряжать током в 25 ампер. Но у меня зарядка, вот черная сверху аккумулятора, она не лежит, она на кронштейне прикручена, чтобы был обдув со всех сторон, потому что при заряде она греется. И она 20-амперная. Но при зарядке она не дает 20 ампер, она выдает 18,5, 18,7, то есть до 19 ампер. Вот. При этом довольно-таки сильно греет. Точно так же и вам могу порекомендовать. Если у вас аккумулятор гелевый, под гелевый аккумулятор соответствующую зарядку. Если это интеллектуальная какая-то зарядка, где есть функционал зарядки от GM аккумулятора, то там совсем другое напряжение, другие токи. Поэтому, пожалуйста, на это обращайте внимание. Либо хорошая интеллектуальная зарядка, либо есть непосредственно зарядка именно под конкретный тип аккумулятора. То есть тоже обращайте на это внимание. Абы что, абы как, абы чем. Не рискуйте, не заряжайте, потому что это все может привести к каким-то поломкам. Это в лучшем случае. В худшем случае может что-то коротнуть, загореться и не дай бог что угодно может произойти. Поэтому еще раз акцентирую на этом внимание. Дальше, между, как вы видите, зарядным устройством, точнее аккумулятором и инвертором, у меня стоит автомат DC. Что такое автомат DC? Не путайте с обычным сетевым автоматом, который у вас стоит в щитке для переменного тока. Это автомат DC, то есть для постоянного напряжения. Почему он специальный? Он стоит дороже. Для того, чтобы в случае перенагрузки, в моем случае у аккумулятора есть плата БМС, которая может сработать и отключить аккумулятор. Если у вас аккумулятор гелевый, АЖМ, а тем более свинцово-кислотный, и вы случайно там включите бойлер или какую-то большую нагрузку, не рассчитанную данного аккумулятора, вот сработает защита и автомат отключит его. Плюс в этом автомате еще в том, еще раз повторяю, не путайте с сетевыми автоматами переменного тока. Здесь в напряжении, в постоянном напряжении при отключении и большой нагрузке происходит дуга. И автомат для переменного тока не справляется с этой дугой. Вы выключаете, а дуга тянется. Это неприемлемо. Поэтому обращаю еще раз внимание. Автомат DC, то есть для постоянного напряжения. То есть можно, конечно, не ставить его, но это ваше решение. Я в своем сборке своей установил этот автомат. То есть у меня аккумулятор на 100 ампер часов. У него есть плата БМС, которая защищает этот аккумулятор, но тем не менее я установил автомат DC на 80 ампер, потому что я большую нагрузку не даю на аккумулятор. У меня в основном подключен холодильник, это 120-230 ватт, когда он включен, работает, либо работает тен нагрева. У меня подключен в квартире ледовские лампочки. Не все сразу, а по необходимости в каких-то комнатах. Ну и по мелочам подключено там видеонаблюдение там, или еще кое-что. Поэтому у меня выходит в общей сложности до 300-350 ватт, примерно так. Плюс-минус. Поэтому, ну на всякий случай, если вдруг что-то, есть автомат, который может отключить аккумулятор от инвертора и, скажем так, прекратить подачу напряжения на приборы, на устройство. Теперь...
Мы разобрались с аккумулятором, с зарядным устройством, с автоматом DC, с инвертором разобрались. Теперь как подключить данную эту сборку к вашей системе, к вашей квартире, к вашему дому. Сейчас я это все расскажу и покажу. Это можно сделать двумя способами. Первый способ. Ни в коем случае его не используйте и не делайте. Это самый распространенный вариант. Вилка-вилка. То есть одна вилка. Почему вилка-вилка? Одна вилка вставляется в инвертор, вторая вилка вставляется в розетку. Многие так делают. Да. То есть пропал городская сеть, пропала. Отключается автомат, вводный автомат в квартиру или в дом. После отключения подключается инвертор и вилка включается в розетку питания. И опять вся квартира или дом запитаны. Но опять-таки, тут нужно не забыть отключить все энергоемкие приборы, чтобы не зашкалило потребление. Это первый момент, нужно не забывать про это. Нужно не забывать о том, что когда появится городская сеть, вы можете об этом не узнать, потому что у вас автомат ввода выключен. Может быть, уже электроэнергия возобновилась, а у вас подключено на аккумуляторе, инверторе все работает. Вот. Ну и плюс таки за какой-то промежуток времени есть такая статистика, что каждое пятое подключение вилка-вилка всегда приводит к тому, что рано или поздно человек забывается, забывает переключить и отключить, увидел автомат опущенный, включает его. Идет городское напряжение, подается, и сгорает инвертор. Это в лучшем случае. То есть инвертор уже приходит в негодность. Ну, это в лучшем случае инвертор приходит в негодность. В худшем случае может произойти все, что угодно. Поэтому я еще раз акцентирую внимание. Подключение инвертора вилка-вилка куда-то в розетку и рассчитано на то, что я помню, я знаю, рано или поздно, все равно, поверьте, это забывается. Поэтому я акцентирую внимание на втором подключении. Второе подключение, оно упрощает вам жизнь в каком плане? Вам не нужно каждый раз задумываться о том, что нужно выключить вводной автомат. Вам не нужно задумываться о том, что переключили вы или не переключили. А может быть, это произошло ночью отключение, и за время ночного отключения, пока вы спите, у вас разморозился холодильник там или еще что-то в этом роде. То есть вот, для этих целей есть такое, как автомат ввода резерва или автоматический переключатель резервного ввода. То есть, ну тут как называете его, там как так оно и будет. Ну, в простонародье называют его АВР. Автомат ввода резерва. В данном случае тот, что у меня стоит, он самого простого типа. То есть есть подключение. Первое подключение это городская сеть. Второй ввод это подключение альтернативного источника питания. В данном случае инвертор. И третий это выход на нагрузку. Сейчас я покажу, как это реализовано в моем случае. То есть вот такой у меня ящик, там где счетчик, автоматы все стоят. То есть что у нас происходит? Вот он автомат вводной, который именно включает квартиру всю, двухполюсной. Дальше идет реле защиты напряжения. Идут обычные автоматы на комнаты. И вот нашел я место для подключения, точнее для установки устройства АВР. В данном случае это устройство АВР от компании Гея. Ссылка будет в описании на него, кому, если подойдет такое. Чем оно мне подошло, лично мне, оно занимает очень много места, всего на 3 посадочных места обычных автомата. То есть вот он. Другие переключатели АВР, как правило, занимают гораздо больше места, гораздо больше, существенней, потому что у них есть еще дополнительное место подколодки сбоку, либо еще там какая-то реализация, по-другому все сделано. Вот, поэтому этот автомат более приемлемый. Итак, у него, видите, вот первая, вторая, лот. Первая это городская сеть. Вторая, красным сейчас светится, это подключена альтернативный источник питания. Красным светится, мы видим, то есть если красным, то это включен инвертор. И зеленая внизу лот, нагрузка. То есть отсюда идет выход
на автоматы. В любом случае, то есть от реле напряжения идет на первое подключение сюда от городской сети, а на второе идет, вот заходит кабель от инвертора и идет на второй разъем. То есть появилась городская сеть. Загорелась здесь этот самый зеленый светодиодик, загорелся в первой линии. Клацает, вот этот рычаг клацает на первое положение. Загорается зеленый светодиод. Красный и зеленый также светятся, потому что инвертор еще подключен. Но он выключен именно этим автоматом. Отсюда с нагрузки выходит все на автоматы. Коммутатор коммутирует городскую сеть и альтернативную сеть от инвертора. Также здесь есть авто и ручной режим. Автоматический, то есть если инвертор у вас включен и все время стоит аккумулятор на подзарядке, точнее зарядное устройство на подзарядку аккумулятора стоит, то есть и вы не включаете такую существенную нагрузку, то в принципе он при пропадании электропитания городского, он сам автоматически переключает АВР на альтернативный источник питания. Если нет, лучше, конечно, это сделать, то есть инвертор у вас отключен, пропала городская сеть, и вы можете, кстати, вот смотрите, сейчас появляется городская сеть, сейчас отсчет идет, и сейчас включится. Вот вы увидели, что это включилось, сейчас загорелась вот единичка, это городская сеть. Переключилась вот на единичку, на городскую сеть. И горит красненький, что сюда еще есть альтернативная подача электроэнергии, электропитания от инвертора. То есть если сейчас, вот обратите внимание, мы выключаем клавишу инвертора, потому что у него уже нет нагрузки никакой, видите, нагрузка отключена. Отключили. Включился зарядное устройство, включилось автоматически. Пошел процесс зарядки аккумулятора. Это сейчас прибор, внутренний вольтметр показывает напряжение аккумулятора. И, соответственно, красный, так как мы инвертор отключили, красный светодиод не светится, не горит. Точно так же, если мы сейчас, смотрите, включаем инвертор. — 13,4 вольта, 233 вольта на выходе. Видите, загорелся красный светодиод. То есть сейчас сюда приходит два питания. Городская сеть и инвертор. То есть если сейчас, обратите внимание, я отключаю городскую сеть. И идет переключение на альтернативный источник. При переключении на альтернативный источник небольшая задержка происходит. Ну, лампочка блымает, конечно. Но холодильник работает. Все остальное работает. При переключении в обратном режиме с альтернативного источника питания на городской, это происходит гораздо быстрее. Включаем городской источник питания. Реле времени, реле напряжения делает отсчет по времени. Сейчас, видите, мигает красным, это от инвертора питания. Вот идет нагрузка, видите, 132 ватта. Вот, 132.
Все, переключилась на нагрузку. Это происходит гораздо быстрее, что даже и лампочка не блынула. Итак, дорогие друзья, единственное, что я еще хочу добавить к тому, что я выше сказал, по поводу, это немаловажно, по поводу проводов, которыми происходит подключение от аккумулятора к инвертору. Тонкими абы какими проводами подключать точно так же нельзя. Это все нужно рассчитывать. Вот. Иначе провода будут греться, перегреваться и тоже может привести к поломкам. Ну, точнее не поломкам, а может быть даже что-то там расплавится оплетка этих проводов. Вот, то есть нужно уделить этому, скажем так, особое внимание. К примеру, то есть если мы будем потреблять от аккумулятора там 300 ватт, то нам нужно эти 300 ватт разделить на 12 вольт, который выдает аккумулятор, и мы получим ампераж, на который должны рассчитаны быть провода. Вот. Точно так же и если у вас, допустим, более емкий аккумулятор или большее потребление вашей нагрузки. Поэтому этому уделяйте большое внимание. В комплекте, в большинстве случаев китайских инверторов, в комплекте идут либо два комплекта проводов, это не значит, что один запасной, то есть нужно два красных прикрутить и два черных прикрутить вместе. Вот. Либо заказывать и покупать отдельно провода более с толстым сечением. Опять-таки, чтобы соответствовало вашей нагрузке. Так что, дорогие друзья, вот на этом все. Вроде бы как старался более емко, хотя все равно получилось долго. Но это, еще раз повторю, видео для людей, которые в этом не разбираются и хотят сделать сами проще, дешевле. И чтобы люди имели представление о том, что нужно покупать, чтобы потом не получилось, что я купил, а оно не работает или оно работает неправильно. Поэтому, дорогие друзья, я надеюсь, что это видео вам помогло. Пожалуйста, проанализируйте, выбирайте, смотрите еще видео другие, заказывайте, консультируйтесь у продавцов. Есть и толковые продавцы, которые вам посоветуют правильную, чтобы вы сделали правильную покупку, чтобы потом это у вас корректно работало. Так что да, дорогие друзья, на этом все. Мирного неба. Всем пока.